Да, я старею, ну и что? Мы все стареем понемногу. Стареет шляпа и пальто, стареет дом и вся дорога. Стареют мебель и стекло, ружье и фильмы, даже пьеса. Стареет лодка без весла и даже прочное железо. На свете все имеет срок, и я старею, к сожалению. Мы все проходим сей урок из поколения в поколение.